Ирина Николаевна прижала к груди потрепанную тетрадку с записями. В ней аккуратным почерком были выведены все ее доходы и расходы за последние 15 лет. После смерти мужа эта тетрадка стала ее самым верным спутником. Пенсия – 13 тысяч. Коммунальные – 4200. Лекарства – 1500. Еда – 3000, шептала она, водя пальцем по строчкам. Каждый рубль был на счету. Квартира на 4-м этаже старого дома казалась огромной после того, как Петр Иванович умер. Его кресло стояло в том же углу, где он читал газеты по вечерам. Ирина так и не смогла переставить его. Иногда ей казалось, что муж вот-вот войдет в комнату, сядет в свое кресло и спросит: «Ну, что там у нас по хозяйству?» Но входил только сын Алексей. И то нечасто. В шкафу, за стопкой постельного белья, лежала жестяная коробка из-под печенья. Ирина доставала ее каждое первое число месяца и пересчитывала содержимое. За 15 лет вдовства ей удалось накопить 200 тысяч рублей. Каждая купюра была тщательно разглажена и уложена по номиналу. «На черный день», — говорила она себе, закрывая коробку. Ирина Николаевна была уверена, что этот день обязательно наступит. Может быть, понадобится дорогая операция, или крыша начнет течь, или еще какая беда случится. Но она не думала, что черный день придет в лице родного сына. Алексей появился в среду, около полудня. Ключи у него были, но он всегда звонил в дверь, из вежливости. Ирина услышала звонок и поспешила открыть. Она всегда радовалась приходу сына, но сегодня его лицо показалось ей каким-то серым, измученным. «Сынок, что случилось?» «Ты выглядишь ужасно», — сказала она, пропуская его в прихожую. Алексей снял куртку и прошел в комнату. Он не стал садиться, а встал у окна, глядя во двор. Молчал долго. «Мам, у меня проблемы», — наконец произнес он. Ирина Николаевна почувствовала, как внутри все сжалось. Сыну было 45 лет, у него была своя семья, работа. Но для нее он навсегда остался тем мальчишкой, которого она водила в детский сад за ручку. «Какие проблемы?» «Садись, расскажи», — она указала на диван. Алексей сел, опустил голову в ладони. «Я задолжал. Много. Очень много», — голос его дрожал. «Кому задолжал?» «За что?» «Неважно кому. Важно то, что если я не верну деньги в ближайшие дни, то меня...» Он запнулся. «Что с тобой сделают?» Ирина присела рядом, положила руку на плечо сына. Коллекторы уже приходили к Светлане на работу. Детей пугают в школе. Говорят, что если не вернут долг, то продадут квартиру, машину, все отберут. Алексей поднял глаза на мать. В них была такая боль, что Ирина почувствовала, как сердце ее останавливается. «Сколько нужно?» — спросила она тихо. «Мам, я не могу просить у тебя денег. Я взрослый мужчина». Он встал, прошелся по комнате. «Сколько?» — повторила Ирина тверже. 200 тысяч, выдохнул Алексей. Ирина Николаевна замерла. Ровно столько лежало в ее заветной коробке. Словно судьба издевалась над ней. 15 лет экономии, 15 лет отказов себе во всем, и вот, пожалуйста, черный день настал. «У меня есть эти деньги», — сказала она. Алексей резко обернулся. «Мам, нет. Я не могу взять у тебя последние сбережения». Он подошел к ней, взял за руки. «Это твои деньги на старость, на лечение, а ты что, не моя старость?» Ирина улыбнулась сквозь подступающие слезы. «Ты мой сын. Если тебе плохо, то и мне плохо, но я не знаю, когда смогу вернуть. Вернешь, когда сможешь». «Я никуда не тороплюсь». Она встала, пошла к шкафу. Жестяная коробка была тяжелой. Ирина поставила ее на стол,
открыла крышку. Аккуратные стопки купюр лежали, как всегда, по номиналу. «Мам», — голос Алексея дрожал. «Бери», — сказала она просто. Он взял деньги, пересчитал. Ирина видела, как у него дрожат руки. «Я верну. Обязательно верну». Через пару месяцев, максимум, он обнял ее крепко. «Спасибо, мама. Ты спасла нас». После того, как сын ушел, Ирина долго сидела на диване, глядя на пустую коробку. Странно, она думала, что будет жалеть о потерянных деньгах. Но жалости не было. Была только тихая радость от того, что смогла помочь. Она не знала, что больше никогда не увидит ни денег, ни сына. Первые недели после того, как Алексей взял деньги, Ирина Николаевна жила в странном возбуждении. Она постоянно думала о сыне, о его проблемах, представляла, как он расплачивается с долгами, как коллекторы оставляют его семью в покое. Несколько раз она порывалась позвонить ему, узнать, как дела, но останавливала себя. «Не буду мешать, у него и так хватает проблем», — говорила она себе. Алексей сам позвонил через неделю. «Мам, как дела?» Голос его звучал бодро, даже весело. «Хорошо, сынок. А у тебя как? Решились проблемы?» Да, все хорошо. Коллекторы отстали». Светлана успокоилась. Дети в школу ходят нормально. Он говорил быстро, торопливо. Слава Богу, Ирина облегченно вздохнула. «Мам, я побежал, дела. Созвонимся, конечно, сынок. Береги себя», — трубка замолчала. Ирина улыбнулась. Она была счастлива, что все наладилось. Следующий звонок был через 2 недели. Алексей говорил еще более торопливо, сказал, что очень занят на работе, что скоро приедет. Но не приехал. Потом звонков не было месяц. Ирина начала волноваться. Она несколько раз набирала номер сына, но он не отвечал. Один раз взяла трубку Светлана, невестка. «Алексей на работе», — сказала она сухо. «Светочка, как дела? Как дети?» «Все нормально», — в голосе невестки слышалась холодность. «Передай Алексею, пусть позвонит маме, передам», но звонка не было. Ирина начала придумывать оправдания для сына. Работа, конечно. У него важная должность в строительной компании, много забот. Дети требуют внимания. Светлана, наверное, устает, нервничает. Он позвонит, говорила она себе каждый день. Дни тянулись медленно. Ирина стала чаще сидеть у окна, наблюдая за жизнью во дворе. Внизу играли дети, гуляли собачники, торопились на работу люди. Жизнь шла своим чередом, а у нее было ощущение, что она застыла в ожидании. По вечерам она доставала тетрадку с расходами и пыталась планировать бюджет на следующий месяц. Без накоплений жить стало труднее. Каждый незапланированный расход, лекарство подорожало, в магазине не было дешевых продуктов, заставлял ее нервничать. Но она не жалела о деньгах. Она жалела о том, что сын не звонит. Прошло 2 месяца. Тех самых 2 месяца, через которые Алексей обещал вернуть долг. Ирина набралась смелости и сама позвонила сыну. Долгие гудки, наконец знакомый голос. «Алло, Алеша, это мама, мам, привет», в голосе не было радости. «Сынок, как дела?» «Я волнуюсь, ты не звонишь». «Да все нормально». «Занят очень, Алеша», Ирина помолчала, набираясь смелости. «Ты говорил, что через пару месяцев вернешь деньги». 2 месяца прошло, повисла тишина. «Мам, пока не могу». Еще не все решилось окончательно. Что значит «не все решилось»? «Ты же говорил, что коллекторы отстали», но он запнулся. В общем, сложно объяснить. Нужно еще время. Сколько времени? Не знаю точно. Месяц, может 2, Алеша. Мне не хватает денег на жизнь.
У меня только пенсия осталась, мам, я понимаю. Но сейчас не могу. Вот немного разберусь с делами, сразу верну. Хорошо, сказала Ирина тихо. Я жду. Ну все, мам, мне идти надо. Алеша, приезжай хоть в гости. Я соскучилась, приеду. Обязательно приеду. Как только время появится, я жду, но он не приехал. И не позвонил. Ирина поняла, что что-то изменилось. В голосе сына появилась отчужденность, которой раньше не было. Он говорил с ней, как с чужой тетей, которая звонит не вовремя. Она попыталась найти объяснение. Может, Светлана недовольна тем, что муж взял деньги у матери? Может, стыдно ему теперь смотреть ей в глаза? Может, и правда очень занят? Но сердце подсказывало другое. Получив деньги, сын почувствовал себя свободным от обязательств перед матерью. Больше она была ему не нужна. Прошло еще 2 месяца. Алексей не звонил совсем. Ирина Николаевна решилась позвонить сама, но номер был недоступен. Сначала она подумала, что у сына проблемы с телефоном. Потом, что он сменил номер. Беспокойство росло с каждым днем. Она попробовала найти Светлану через справочную, но оказалось, что невестка тоже поменяла номер. Что-то случилось, думала Ирина, расхаживая по квартире. Иначе они бы предупредили о смене номеров. Она решила съездить к сыну домой. Адрес знала наизусть. Микрорайон на окраине, дом номер 17, квартира 43. Собралась рано утром. Дорога на автобусе заняла больше часа. Ирина давно не ездила так далеко, и к концу поездки чувствовала себя усталой. Дом Алексея был новый, красивый, с консьержем в холле. Ирина подошла к мужчине за стойкой. «Простите, можно узнать, дома ли Алексей Петрович?» «Квартира 43», консьерж посмотрел в компьютер, нахмурился. «А вы кто будете?» «Мать, понятно», он помолчал. «Дело в том, что Алексей Петрович уже не проживает в этом доме, как не проживает». Ирина почувствовала, что ноги ее подкашиваются. Квартиру продали месяц назад. Новые жильцы въехали, куда он переехал. Не знаю, к сожалению. Адрес не оставил. Ирина вышла на улицу, села на лавочку возле подъезда. В голове был туман. Сын продал квартиру и не сказал ей ни слова. Не оставил новый адрес. Может, купил новую квартиру, думала она. В другом районе. Лучше, больше. А телефон поменял по работе, но сердце говорило другое. Люди не исчезают просто так. Не меняют номера телефонов, не продают квартиры, не предупредив родственников. Если только не хотят исчезнуть специально. Дома Ирина достала записную книжку, в которой были телефоны всех знакомых. Может, кто-то из друзей Алексея знает, где он. Первым она позвонила Игорю, сыновьему другу с университета. «Алексея?» — переспросил Игорь. «Давно с ним не общаюсь. Месяца 3 назад встретил случайно, он какой-то странный был. Странный как? Нервный. Торопился куда-то. Сказал, что дела, времени нет поговорить, а где встретил? На вокзале. Он с чемоданом был, с чемоданом. Да, большой такой. Я еще подумал, что в командировку едет». Ирина поблагодарила Игоря и повесила трубку. С чемоданом на вокзале 3 месяца назад. Значит, уже тогда собирался уезжать. Она позвонила еще нескольким людям из телефонной книжки. Все говорили одно и то же. С Алексеем давно не общались, не знают, где он. Вечером Ирина сидела у окна и думала. Картина начинала складываться, и эта картина была страшной. Алексей взял у нее деньги не для того, чтобы отдать долги коллекторам. Он планировал исчезнуть. Поменять жизнь, переехать в другой город, может быть, даже в другую страну. А деньги матери стали для него стартовым капиталом для новой жизни. Нет,
говорила она себе. Не может быть. Он мой сын. Он не мог так поступить. Но факты говорили сами за себя. Проданная квартира, смена номеров телефонов, исчезновение всей семьи. Она попыталась найти другие объяснения. Может, Алексей действительно задолжал опасным людям, и ему пришлось скрываться? Тогда он не мог сказать матери, где находится, чтобы не подвергать ее опасности. Эта мысль немного успокаивала. Если сын скрывается от бандитов, то рано или поздно опасность пройдет, и он даст о себе знать. Ирина решила ждать. Но ждать стало намного труднее, когда в голове поселились сомнения. Ирина Николаевна не могла успокоиться. Мысль о том, что сын мог ее обмануть, не давала покоя. Она решила разузнать правду о его долгах и коллекторах. Для начала она поехала к Светланиной сестре Наташе. Когда-то они хорошо общались, и Наташа всегда рассказывала семейные новости. Наташа жила в старом районе, в обычной панельной пятиэтажке. Открыла дверь не сразу, и когда увидела Ирину, лицо ее стало настороженным. «Ирина Николаевна? А вы как нашли мой адрес?» «Наташенька, мне нужно поговорить с тобой о Светлане и Алексее. Проходите». Наташа неохотно пропустила ее в квартиру. Они сели на кухне. Наташа заваривала чай и молчала. «Наташа, где Светлана?» «Я не могу дозвониться. Не знаю», — ответила Наташа, не поднимая глаз. «Как не знаешь? Она же твоя сестра. Мы поссорились. Из-за чего?» Наташа поставила чашки на стол, села напротив. «Ирина Николаевна, а зачем вам это знать?» Алексей пропал. Продал квартиру, поменял номер телефона. «Я не знаю, где они», — Наташа вздохнула, потерла лоб. «Слушайте, я не хотела вам говорить, но раз уж вы пришли», — она помолчала. Светлана рассказывала мне про долги Алексея. Что рассказывала? Что никаких долгов не было. Во всяком случае, таких серьезных, как он говорил, Ирина почувствовала, как кровь отливает от лица. То есть как? Не было? Он проигрался в карты. Но сумма была не такая большая. 30-40. Светлана могла бы занять у знакомых, постепенно отдать. Но Алексей сказал, что нашел способ решить проблему кардинально. Какой способ? Взять деньги у вас мамаши, а потом начать новую жизнь. Что значит «новую жизнь»? Наташа смотрела в чашку, ей явно было неловко. У Алексея была любовница. Молодая, красивая. Он хотел с ней уехать, начать все сначала. А Светлане сказал, что если она будет возражать, то останется ни с чем. Ирина молчала. Слова не шли в горло. Светлана пыталась протестовать, говорила, что нельзя так поступать с вами. Но Алексей сказал, что у нее нет выбора, либо она едет с ним и детьми, либо он уходит один. И она согласилась? А что ей оставалось? Дети, ипотека. Одной не потянуть. Наташа наконец подняла глаза. Ирина Николаевна, Светлана просила передать вам, что ей очень стыдно. Она понимает, что поступила подло. Куда они уехали? Не знаю. Светлана не сказала. Боится, что вы найдете их. Ирина встала из-за стола. Ноги ее подкашивались. «Спасибо, что сказала правду», — проговорила она. «Ирина Николаевна, мне правда жаль». Наташа встала, взяла ее за руку. «Я знаю, как вы любите Алексея. Дорога домой прошла как в тумане». Ирина механически садилась в автобус, переходила дорогу, поднималась по лестнице. Сознание отказывалось принимать услышанное. Сын обманул ее. Взял все накопления под ложным предлогом. Бросил, исчез с чужой женщиной. Дома она села в кресло мужа и заплакала. Впервые с момента его смерти плакала так горько, безутешно. Петр Иванович всегда говорил: «Алеша у нас слабохарактерный. Нужно за ним присматривать».
Но она не слушала, защищала сына, говорила, что он просто добрый, мягкий. Теперь она понимала, что муж был прав. Алексей был слабым. Но слабость не оправдывала подлости. После разговора с Наташей жизнь Ирины Николаевны изменилась. Исчезла надежда на возвращение денег, исчезла надежда на встречу с сыном. Остались только боль и бесконечные вопросы. Она перестала следить за собой. Не причесывалась, ходила в старом халате, забывала поесть. Соседка тетя Валя несколько раз стучала в дверь, спрашивала, как дела, но Ирина отвечала через дверь, что все хорошо. Деньги кончались быстро. Пенсии едва хватало на коммунальные платежи и самую дешевую еду. Лекарства пришлось отменить, не по карману. Ирина надеялась, что старые болячки не обострятся. По вечерам она сидела в кресле мужа и разговаривала с ним. «Петя, ты был прав. Говорил мне, что балую его, что вырастет эгоистом. А я не слушала», — шептала она в пустоту. Иногда ей казалось, что муж отвечает. Не словами, а какой-то теплой волной, которая проходила по комнате. «Что мне теперь делать? Как жить дальше?» И снова это ощущение присутствия, понимания. Ирина начала писать письма сыну. Каждый день садилась за стол и выводила аккуратным почерком: «Алешенька, родной мой, я знаю, что ты не вернешь деньги. Знаю, что ты меня обманул. Но я все равно тебя люблю. Ты мой сын, и ничего с этим поделать нельзя». Письма она не отправляла, некуда было отправлять. Складывала в коробку из-под печенья, ту самую, где лежали накопления. «Мне больно, что ты исчез. Больнее, чем потеря денег. Я готова была отдать тебе все свои сбережения, но я не была готова потерять тебя». Соседи начали замечать перемены. Тетя Валя заглядывала чаще, приносила пирожки, пыталась разговорить. «Ирочка, что с тобой? Совсем исхудала, все нормально, Валечка. Просто устала, а Алеша давно не приезжал. Поссорились, что ли?» Он занят очень, Ирина не могла рассказать правду. Слишком стыдно было признать, что родной сын ее обманул и бросил. Однажды ночью ей стало плохо с сердцем. Боль была такая сильная, что она не могла дышать. Ирина лежала в постели и думала: вот и все. Сейчас умру, и никто не узнает. Но к утру боль прошла. Ирина встала, умылась, посмотрела на себя в зеркало. Старуха смотрела на нее из отражения. Когда она успела так постареть? «Петя, я не хочу умирать», — сказала она мужниному портрету. «Не хочу, чтобы Алеша узнал о моей смерти от посторонних. Хочу, чтобы он сам пришел, сам попросил прощения». Это была наивная надежда, но она помогала жить. Ирина начала планировать. Если сын когда-нибудь вернется, квартира должна быть в порядке. Она стала убираться, готовить, как будто ждала гостей. Каждый вечер садилась у окна и смотрела во двор. Вдруг увидит знакомую фигуру, идущую к подъезду. Месяцы шли. Осень сменилась зимой, зима — весной. Алексей не появлялся. Но Ирина продолжала ждать. Потому что кроме ожидания у нее ничего не осталось. Прошел год с тех пор, как Алексей исчез. Ирина Николаевна научилась жить в новой реальности, без денег, без надежды, без сына. Квартира стала ей и домом, и тюрьмой одновременно. Выходить особо некуда было, денег на развлечения не хватало. Да и желания не было. Все ее радости умещались в небольшом пространстве 4 стен. Утром она просыпалась и первым делом смотрела на телефон. Может, есть пропущенный звонок? Может, сообщение? Но экран был пуст. Завтракала овсянкой на воде, пила чай без сахара. Сахар стал роскошью, которую она позволяла себе только по большим праздникам. После завтрака садилась у окна с рукоделием.
Вязала носки, шарфы, варежки. Не для себя, для продажи. Соседка тетя Валя помогала сбывать изделия на рынке. Немного, но все же добавка к пенсии. «Ирочка, твои носочки как горячие пирожки берут», — говорила тетя Валя. «Руки у тебя золотые», — Ирина улыбалась. Хорошо, что хоть в чем-то она нужна людям. Вечерами писала письма сыну. Уже накопилась целая стопка. Она рассказывала ему о своих днях, о погоде, о соседях. Писала так, словно он читал эти письма. Сегодня встретила Марию Петровну из 107-й квартиры. Спрашивала про тебя. Я сказала, что ты в командировке. Не могу же я говорить правду, что мой сын пропал, деньги взял и исчез. Иногда она злилась на сына, и тогда письма получались другими. «Алеша, как ты мог так поступить со мной? Я всю жизнь тебя любила, все для тебя делала. А ты взял и выкинул меня из своей жизни, как ненужную вещь, но злость быстро проходила, сменяясь болью и тоской. Самым трудным временем была весна. Когда за окном все расцветало, когда люди гуляли с детьми, когда молодые мамы катали коляски во дворе. Ирина смотрела на них и думала о внуках, которых теперь, возможно, никогда не увидит. Внуки. У Алексея было 2 детей, Катя, 12 лет, и Максим, 10. Ирина помнила их день рождения, помнила, что Катя любит рисовать, а Максим играет в футбол. Интересно, помнят ли они бабушку? Думала она. Или папа сказал им, что бабушки больше нет. Эта мысль причиняла особую боль. К концу года Ирина заметила, что стала забывчивой. Могла поставить чайник и забыть выключить. Могла пойти в магазин и забыть, зачем пришла. Врачи сказали бы, что это возрастные изменения. Но Ирина знала правду, это от одиночества. Когда не с кем поговорить, мысли начинают путаться. Единственным собеседником оставалась тетя Валя. Она заходила каждые несколько дней, приносила новости, пыталась развеселить. «А помнишь, Ирочка, как твой Алеша в детстве лягушек ловил в пруду? Весь грязный приходил, а ты его отмывала». Ирина кивала, улыбалась. Да, помнила. Алеша был таким милым ребенком. Когда все изменилось? Когда он стал чужим? Валя, а как ты думаешь, люди меняются или просто показывают свое настоящее лицо? Спросила она однажды. Тетя Валя помолчала. Не знаю, Ирочка. Может, и то, и другое. Жизнь людей меняет. Не всегда в лучшую сторону. Значит, мой Алеша был хорошим, а потом испортился. Может быть. А может, он и сейчас страдает от того, что сделал. Только гордость не позволяет вернуться и попросить прощения. Ирина цеплялась за эти слова, как за спасительную соломинку. Хотелось верить, что сын мучается, что ему стыдно, что рано или поздно он найдет в себе силы прийти. Но время шло, а надежда становилась все призрачнее. 2-й год без сына начался плохо. В январе Ирина Николаевна сильно простудилась, и простуда перешла в воспаление легких. Денег на хорошие лекарства не было, пришлось лечиться дешевыми препаратами и народными средствами. Болезнь затянулась на месяц. Ирина почти не вставала с постели, сил не было. Тетя Валя ухаживала за ней, приносила еду, покупала лекарства. «Ирочка, может, все-таки попробуем найти Алешу? В больнице узнаем, как искать людей», — предложила она. «Не надо», — ответила Ирина слабым голосом. «Если он захочет, сам найдет, но ты же больна. Он должен знать, не должен он мне ничего». Сам выбрал. После болезни Ирина стала совсем другой. Будто что-то сломалось внутри окончательно. Она больше не писала письма сыну, не ждала его звонка. Просто жила день за днем, без планов, без надежд. Вязать стало труднее, руки дрожали,
зрение ухудшилось. Доходы от рукоделия сократились. Приходилось экономить на всем. Ирина стала питаться в основном хлебом и чаем. Иногда покупала самую дешевую колбасу или сыр. Мясо не ела месяцами, слишком дорого. Соседи начали замечать, что она худеет. Тетя Валя приносила еду, но Ирина часто отказывалась. «Валечка, не нужно. У самой семья». «Да что ты, Ирочка». Мне не трудно, но Ирина видела, что соседка тоже живет небогато. Брать у нее еду было стыдно. Весной случилось то, чего Ирина боялась больше всего. У нее начались проблемы с сердцем. Боли стали постоянными, появилась одышка. На лекарства от сердца денег совсем не было. Она попыталась записаться к врачу по бесплатной программе, но очередь была на 3 месяца. А сердце болело каждый день. Одним майским утром Ирине стало так плохо, что она не смогла встать с постели. Сердце билось неровно, в глазах темнело. Она лежала и думала: вот и все. Сейчас умру одна, как собака, но умирать не хотелось. Хотелось увидеть сына хотя бы еще раз, сказать ему, что прощает. К вечеру стало легче. Ирина встала, умылась, посмотрела на себя в зеркало. Лицо было серым, глаза запали. «Доживаю», — подумала она. На следующий день пришла тетя Валя и ужаснулась. «Ирочка, что с тобой? Ты же еле на ногах стоишь, сердце барахлит, надо к врачу, очередь большая, тогда скорую вызовем, не надо». Само пройдет, но тетя Валя была настойчивой. Она вызвала участкового врача на дом. Молодая женщина пришла, послушала сердце, измерила давление. «Вам нужно срочно к кардиологу. И лекарства принимать обязательно», — сказала она, выписывая рецепт. Ирина посмотрела на название лекарств и вздохнула. Стоили они как половина ее пенсии. «Доктор, а есть что-нибудь подешевле?» Врач удивленно посмотрела на нее. «Это самые дешевые препараты из возможных. Другие варианты еще дороже». После ухода врача Ирина долго сидела с рецептом в руках. Покупать лекарства — значит остаться без еды. Не покупать — значит рисковать жизнью. «Алешенька», — прошептала она, — «если бы ты знал, как мне сейчас тяжело», но Алексей не знал. И знать не хотел. В июле случилось то, чего Ирина Николаевна уже не ждала. Она встретила сына. Это произошло в поликлинике, куда она пришла сдавать анализы для получения льготных лекарств. Сидела в очереди, листала старый журнал и вдруг услышала знакомый голос. Подняла глаза и увидела Алексея. Он стоял в коридоре, разговаривал по телефону. Выглядел хорошо, загорелый, в дорогой одежде. Рядом стояла молодая женщина с ребенком на руках. Ирина замерла. Сердце забилось так сильно, что она испугалась, не случился бы приступ. Алексей не видел ее. Он был увлечен разговором, жестикулировал, смеялся. Молодая женщина что-то говорила ему, он кивал. Ирина встала с места и медленно пошла к сыну. Ноги не слушались, в голове звенело. «Алеша», — сказала она тихо. Сын обернулся, и лицо его изменилось. Исчезла улыбка, появилось выражение, которое она не могла определить. Страх? Вина? Раздражение? «Мама», — произнес он. Они стояли друг против друга в больничном коридоре. Между ними было всего несколько метров, но казалось, что целая пропасть. «Алеша, сынок», — Ирина шагнула к нему, хотела обнять, но он отступил. «Мам, он оглянулся на женщину с ребенком. «Я не ожидал тебя здесь встретить, я тоже. Ты как? Здоров?» Ирина жадно всматривалась в его лицо, словно хотела запомнить каждую черточку. Да, все нормально, он явно чувствовал себя неловко. А это
Ирина посмотрела на женщину. Это Лена. И наш сын Денис, сын? Ирина почувствовала, что ноги ее подкашиваются. Да. Ему полгода. Молодая женщина неприязненно смотрела на Ирину. Ребенок на руках плакал. «А Катя и Максим?» — спросила Ирина. «С нами. Все хорошо. Где вы живете?» Алексей помолчал. «Тут недалеко. Переехали. Алеша, почему ты не звонишь?» «Я так волнуюсь, мам, Он снова оглянулся на Лену. «У меня новая жизнь. Понимаешь?» «Понимаю», — сказала Ирина тихо. «Но я же твоя мать, Леша, нам пора», — вмешалась Лена. Ребенок плачет. «Да, сейчас». Алексей явно хотел уйти. «Алеша, подожди», — Ирина взяла его за руку. «Мне плохо. Сердце болит. Лекарства покупать не на что». Сын посмотрел на ее руку, бережно, но решительно освободился. «Мам, мне жаль. Но у меня сейчас тоже расходы большие. Новая семья». Он кивнул на Лену и ребенка. «Алеша, я не прошу деньги вернуть. Просто помоги немного. На лекарства не могу сейчас». Ирина смотрела на сына и не узнавала его. Это был чужой человек, равнодушный и жестокий. «Леша, идем уже», — Лена дергала его за рукав. «Алеша, давай хотя бы иногда созваниваемся. Я скучаю, мам, пойми. Я не хочу ворошить прошлое. У меня теперь другая жизнь, а я что, не часть твоей жизни? Ты была». Но теперь он развел руками. Лена уже шла к выходу, Алексей поспешил за ней. «Алеша!» — крикнула Ирина ему вслед. Он обернулся. «Береги себя, мам», — сказал он и исчез за дверью. Ирина стояла в коридоре поликлиники, и люди обходили ее стороной. Слезы текли по щекам, но она их не замечала. Сын отрекся от нее окончательно. Больше никаких надежд, никаких иллюзий. Она стала для него прошлым, от которого он хочет избавиться. После встречи с сыном Ирина Николаевна изменилась в последний раз. Исчезли остатки надежды, но с ними ушла и горечь. Она приняла свою судьбу. Вечером того дня она сожгла все письма, которые писала Алексею. Смотрела, как бумага горит в раковине, и чувствовала странное облегчение. «Все, Петя», — сказала она портрету мужа. «Больше не буду мучить себя». Алеша сделал свой выбор и действительно перестала мучиться. Стала жить для себя, а не в ожидании звонка от сына. Купила на последние деньги краску и перекрасила стены в комнате. Светло-желтый цвет сделал квартиру уютнее. Переставила мебель, убрала мужнино кресло на балкон. «Не нужно жить в прошлом», — говорила она себе. Тетя Валя заметила перемены. «Ирочка, ты как-то посвежела, решила не тратить силы на то, что изменить нельзя, правильно. А то замучила себя совсем». Ирина стала чаще выходить из дома. Гуляла в парке, ходила в библиотеку, иногда заглядывала в церковь. Не потому, что стала верующей, а потому, что там было тихо и спокойно. В церкви она встретила других одиноких пожилых людей. Оказалось, что у многих похожие истории. Дети выросли, создали семьи и забыли о родителях. «У меня дочь в Америке живет», — рассказывала Антонина Федоровна. 20 лет не видела. Звонит раз в год, на Новый год, а у меня сын считает, что я ему жизнь испортила, говорила Галина Петровна. Говорит, что из-за меня не смог устроить личное счастье. Ирина слушала эти истории и понимала, она не одна такая. Многие пожилые люди брошены детьми. «А вы не обижаетесь?» — спросила она. «А что толку обижаться?» — ответила Антонина Федоровна. «Жизнь одна. Нужно жить для себя». Эти слова запали Ирине в душу. Да, жизнь одна. И остаток этой жизни она проведет достойно.
Дома она устроила генеральную уборку. Выбросила старые вещи, ненужные документы, фотографии, которые только расстраивали. Оставила только самое необходимое. В шкафу нашла платье, которое никогда не носила. Муж подарил на юбилей, но повода надеть не было. Темно-синее, элегантное. Ирина примерила его и удивилась, неплохо смотрится. «Буду носить», — решила она. «В театр пойду». В театре она не была лет 20. Билеты казались дорогими. Но теперь она решила, будет тратить деньги на себя. На радость. Купила билет на спектакль, сходила в парикмахерскую, впервые за долгое время надела украшения. В театре чувствовала себя немного неуверенно. Все вокруг были в компании, а она одна. Но спектакль понравился, и после него на душе было легко. «Надо чаще выбираться», — думала она, возвращаясь домой. Постепенно жизнь наладилась. Ирина нашла новый распорядок дня, новые занятия, новые маленькие радости. Покупала цветы на рынке, готовила себе любимые блюда, читала книги. С деньгами было трудно, но она научилась экономить без ущерба для здоровья. Покупала лекарства по льготным рецептам, ездила за продуктами на дальний рынок, где было дешевле. Самое главное, она перестала ждать. Перестала каждый день думать о сыне, строить планы на встречу с ним. Алексей стал частью прошлого, болезненной, но закрытой главой. Это было не забвение. Это было принятие. Прошло 3 года с тех пор, как Алексей исчез из жизни матери. Ирина Николаевна научилась жить в новой реальности и больше не страдала от одиночества. У нее появились новые друзья из церкви, новые привычки, маленькие радости. Она по-прежнему была небогатой, но больше не чувствовала себя нищей. Научилась находить красоту в простых вещах. Каждое утро она заваривала себе чай, садилась у окна и наблюдала за жизнью во дворе. Дети шли в школу, люди торопились на работу, собачники выгуливали питомцев. Мир продолжал существовать, и она была его частью. Иногда память подкидывала воспоминания о сыне. Но теперь это было не больно, а просто грустно. Как грустно вспоминать о том, что было дорого, но безвозвратно потеряно. «Петя, помнишь, как Алеша в детстве боялся грозы? Прибегал к нам в кровать, прятался под одеяло», — говорила она портрету мужа. Но это были светлые воспоминания, без горечи и обиды. В один из осенних дней Ирина сидела у окна с вязанием, когда во дворе появилась знакомая фигура. Алексей шел к подъезду, нес пакеты с продуктами. Сердце Ирины ёкнуло, но она не вскочила с места, как раньше. Просто смотрела. Сын выглядел усталым, осунувшимся. Молодая жена шла рядом, толкала коляску с ребенком. На ее лице было написано недовольство. «Значит, не все у них так хорошо, как казалось», — подумала Ирина. Алексей поднял голову, посмотрел на окна дома. Несколько секунд их глаза встретились. Ирина помахала рукой. Сын помахал в ответ, но подниматься не стал. Постоял несколько минут, о чем-то думая, потом развернулся и ушел. «Хотел подняться, но не решился», — сказала Ирина мужниному портрету. Стыдно ему. В тот день она долго сидела у окна, но Алексей больше не появлялся. Через неделю зазвонил телефон. Ирина не спешила подходить, телефонные мошенники докучали звонками. Но что-то подсказало взять трубку. «Алло, мама, это я», — голос Алексея звучал неуверенно. Ирина помолчала. «Здравствуй, Алеша, как дела?» «Хорошо. А у тебя?» «Нормально», — он помолчал. «Мама, я видел тебя на днях в окне, и я тебя видела, почему не спустилась?» «А зачем?» «Ты же сам не поднялся», — молчание в трубке было долгим. «Мам, мне стыдно», — наконец произнес Алексей. «Понимаю, я хотел приехать, извиниться.
Но не знаю, с чего начать. Ирина смотрела в окно, на осенний двор, на желтые листья, которые кружились на ветру. «А начинать и не нужно», — сказала она. «Что было, то прошло. Мам, ты можешь меня простить?» «Я уже простила». «Давно. Можно я приеду? Повидаюсь?» Ирина подумала. Хотела ли она видеть сына? Да, хотела. Но уже не так отчаянно, как раньше. «Приезжай», — сказала она. «Но только один. Без жены и детей. Почему?» «Потому что разговор будет трудный. Им это ни к чему. Хорошо. Приеду завтра. Хорошо». После разговора Ирина еще долго сидела у окна. Завтра приедет сын. Впервые за 3 года они поговорят по-настоящему. Она не знала, что скажет ему. Не знала, сможет ли он объяснить свой поступок. Да и нужны ли объяснения? Главное, что он нашел в себе силы позвонить. Главное, что совесть его мучила все эти годы. «Может, и не все потеряно», — подумала она. За окном сгущались сумерки. Во дворе зажглись фонари. В окнах домов появился теплый свет. Ирина Николаевна встала с места, заварила себе чай и снова села у окна. Завтра будет новый день. Завтра, возможно, начнется новая глава ее жизни. А пока была тишина, покой и ожидание. Но уже не болезненное, надрывное ожидание прежних лет. Спокойное ожидание человека, который научился принимать жизнь такой, какая она есть. 3 года назад она потеряла сына и деньги. Но за эти 3 года она обрела себя. Научилась жить для себя, ценить простые радости, не зависеть от чужой воли. И если завтра сын попросит прощения, она простит. А если не попросит, тоже не страшно. У нее есть своя жизнь, свой мир, свое достоинство. Ирина допила чай, поставила чашку на подоконник и еще раз посмотрела во двор. Где-то там, в одной из квартир, жил ее сын со своей новой семьей. Мучился ли он угрызениями совести? Жалел ли о том, что сделал? Она больше не хотела знать ответы на эти вопросы. Пусть каждый живет со своим выбором. А она будет жить со своим. С выбором прощать, принимать и не ожидать от людей больше, чем они могут дать. Тишина у окна больше не пугала ее. Это была тишина покоя, мудрости и принятия. Тишина человека, который прошел через боль и остался цельным.